Всем. А как же нам преодолеть этот проклятый мир? Кто нам может помочь? Может правительство, президенты, либо колдуни, ворожей, кому сейчас обращаются люди. Но это все щедро. Нам может помочь только Бог. Только вера в Бога поможет нам пройти все эти войны, катаклизмы, эпидемии, и все то зло, которое есть в этом мире. И нам надо становиться учениками Иисуса Христа. Нам нужно действительно погружаться в Слово Божье и верой побеждать болезни, проклятия и все то зло, которое есть в мире. Потому что дьявол пришел украсть, убить и погубить. И я вас приглашаю каждое воскресенье в 16.00 по киевскому времени на прямую трансляцию миссии Слова Божия, где тысячи людей будут за вас молиться, где вы получите исцеление, освобождение от проклятий, депрессии, страха, где действительно вам Бог поможет, потому что сам Иисус Христос приходит туда, где люди собираются во имя Его. Напишите мне.